І в мене питання, в кого було таке, що е, ви робили, робили, робили іграшку і вже так замучились, що просто попередні поставили. Таня Євдаків. Таня так. Всім привіт, мене зовут Таня Індакіменка. Я исполнительный директор компанії Ніка Entertainment. Исполнительный директор звучить солідно. Но практически никто не знает, чем же занимается на самом деле этот человек. Я отвечаю за стратегическое направление развития нашего бизнеса, отвечаю за всю административную рутину, а также еще и несу ответственность за обеспечение операционной деятельности. Операционная деятельность это разработка непосредственно самих продуктов, введение всяких аккаунтов и так далее. И так далее. То есть моя задача это делать так, чтобы все работало. Я бы хотела рассказать, поделиться с вами своим опытом, как же расти со стартапом и не Начну с рассказа о нашем стартапе. Компания Nika Entertainment была основана в Украине в октябре 2013 года. Мы выросли из мечты создавать собственные игры. Компания имеет офисы в Киеве, Харькове и Львове. Надеюсь, что скоро мы откроем офис в Мы делаем игры для международной аудитории, более 40 миллионов человек играет в наши игры. И самое главное, что мы хоть и мучаем кота, но делаем наши игры с любовью. Также стараемся делать и в процессе разработки все с любовью. А вы можете узнать нас, но я смотрю, здесь мало такой, наверное, казуальной женской аудитории, если оглянуться по сторонам, вы увидите, да? То, возможно, вы и не узнаете наши игры Матч 3, Магическая кухня, загадки Атлантиды. Но, возможно, вы читали, следите за медиа, за медиа о том, что мы готовимся выпустить именно уже в полноценный релиз проект Кристал Блиц или победителей кристаллов. Это, это смесь. Матч-3 и РПГ Механик. Также у нас на подходе несколько проектов. Вот-вот горячие пирожки, ждем, когда они же выйдут. Еще один Матч-3 и уже полноценная такая медкорная РПГ. Я хотела с вами обсудить сначала такой вопрос. О чем же мы мечтаем? Я тут перечислила то, что мне в голову пришло. Может быть, кто-то добавит, о чем он еще мечтает. Став, о а чем ты мечтаешь? И про PlayStation. Да, действительно, но если говорить обо мне, то из перечисленных здесь пунктов практически все ко мне подходит, кроме того, что я в отличие от 90% людей, работающих в гейм-индустрии, никогда не мечтала стать геймдизайнером. дизайнером а основная моя мечта, которая не касается чего-то личного, да, или чего-то, наоборот, слишком глобального, которая касается профессии, это быть причастным к чему-то великому. И если говорить об этом великом именно в Украине, и говорить о геймде, то мы понимаем, что большинство компаний, в Украине даже просто войти, не обязательно в геймдев, они представляют аутсорс или аутстаффинг. Совсем меньше чисто продукта людей, которые делают что-то не на заказ. да? Еще меньше людей, которые создают продукт и сами его издают. И совсем ну, единицы, я не знаю крупных примеров. Может быть, вы мне подскажете, чтобы была украинская компания с менеджментом и центром принятия решений в Украине, которая бы создавала собственный продукт и его же издавала. Кто-то знает такие примеры в Украине? Кто? Нрава. Окей. Я не слышала об этом. А крупные компании, больше 100 сотрудников. Плариум это израильская компания. Да. А ребята, ну, вы же все-таки, ребят, больше из аутсорса. Окей. Но я должна сказать, что по сравнению со всеми остальными компаниями, да, именно из их количества, если говорить о процентном, процентном соотношении, то таких компаний очень мало. И я знаю почему. Потому что им очень сложно. Когда ты основываешь стартап, тебе кажется, что ты будешь скакать на волшебном единороге, вокруг тебя будут летать бабочки, все будет волшебно, как-то все будет загадочно, интересно, игры будут издав... получаться сами собой, издаваться они будут тоже сами собой, люди все прибегут, начнут играть, платить, и на стене еще нарисуешь линкет, который будет. Так ли это? Не знаю, когда думаешь о стартапе, то, возможно, надеешься. Но в итоге оказывается, что это не просто много работы, а ужасно много работы. И работают все. Сжатые сроки. Почему? Потому что нужно оборачивать капитал, стартапу нужно выживать, стартапу нужно показывать стабильный рост. При том, что ну, нереально построить с нуля нормальные процессы. У вас обязательно будет хаос, который приведет к паре ошибок даже на таком слайде, как у меня. У вас все будут отвечать за все, а в итоге получится коллективная безответственность. Вы будете страдать от того, что у вас не налаженные бизнес-процессы, возможно, они даже и не описаны. И эм, стартапу приходится страдать от таких вещей, как частая смена курса и приоритетов. Ну, нужно же подстраиваться под меняющуюся обстановку, да? Не бывает так, что вы задумали стартап, а через полтора года ситуация на рынке, да или, например, в стране остается точно такой же. Кажется, что ты попал в ад, да, ужас. Но Лена Малышева говорит о том, что это норма. Это слова не только Елены Малышевой, но и должна вам сказать, что за эти слова отвечает Ицхак Калдерона Дизес, один из столпов современного менеджмента, теории менеджмента. У них, у него есть, он является основателем института Дизеса, который налаживает процессы в компании. И когда я вот испытывала тот самый ужас, Слава Богу, что э, мне попалась эта книга. И я прочла э, о том, что такое жизненные циклы корпорации и как ими управлять. И вот с вами хотелось бы поделиться своим знанием. Итак, любая компания он сравнивает э, с жизненным циклом человека. Для того, чтобы человек родился, должно произойти ухаживание. Это когда основатель стартапа начинает рассказывать всем о своем стартапе, он всех убеждает, оно какое-то будет круто, с ним все спорят. Но на самом деле он убеждает не кого-то, а он убеждает себя. И если ему удалось преодолеть все сомнения его друзей, а если кто-то из вас основывал что-то новое, то... Вы знаете, что большинство людей говорят, да что это такое, да зачем это делать, да кому это нужно? И тогда человек попадает, компания как человек попадает в младенчество. Что значит младенчество? Ребенок узнает много нового, развивается и делает огромное количество ошибок. Он падает, он трогает горячее, он открывает шкафчики и так, далее, и так далее. Что происходит с компанией? Компании важно выжить, компании важно научиться что-то делать. Ей нужно встать на ноги. Она ориентирована исключительно на продукт сейчас. Ей важно начать зарабатывать деньги. Думает ли в этот момент основатель и менеджмент о том, как что-то делается? Нет. Он думает исключительно о том, что делается и что нужно сделать для того, чтобы получить успех. Если компания не умерла в этом младенческом возрасте, смогла научиться зарабатывать, то она переходит к следующему этапу. Этот этап называется «давай-давай». Это тот этап, на котором сейчас находится Nika Entertainment, спустя год и три месяца. И должна сказать, что мы даже опередили э э эти этапы развития, то есть они должны дольше времени занимать. Что же происходит на этом этапе? Это вот как раз классические проблемы стартапа. Когда ты уже получил какую-то ключевую компетенцию, чего-то научился делать, вроде бы получается конвертировать это в деньги, но нужно, э, тебе хочется это развивать, тебе нужно это делать все больше и больше и больше и больше. И ты э, мало того, что не, проду, не начинаешь налаживать процессы, а это и э, не нужно сейчас, если слишком рано, например, на этапе младенчества или давай, давай начать описывать бизнес-процессы, писать должностные инструкции и так далее, и так далее, то компания может загнуться. Все может закончиться. Потому что, ну, если ребенку начать матанализ преподавать, да, там, в 7 лет, например, то он, он тоже может... Сломаться, да. Он будет. Ну, смотря, какой ребенок тоже, да. И вот сейчас к чему мы пришли. Что Следующий этап, к которому мы проходим, это этап юности. И как раз вы видите, что основные потрясения, которые ну, ожидают э, компанию, они на этапе основания. И вот здесь между давай-давай и юностью. Мы приходим к тому, что да, это норма, по теории менеджмента это норма, что у нас там, есть проблемы, есть нераспределенная зона ответственности и так далее, и так далее. Но логика развития компании говорит о том, что нужно с этим что-то делать. И это как раз то, к чему мы приступили. Я должна сказать, что это не меньше потрясение для компании. Это очень сложно. Но также мы понимаем, что если не налаживать, не описывать, не структурировать и так далее, и так далее, ничего не получится. Как здесь говорит Новодизес, может произойти или развод, или преждевременное старение, или неосуществленное предпринимательство, когда люди закопались в инструкциях и забыли о том, что они вообще делают продукты, зарабатывают деньги. Самый классный период, которого я очень сильно жду и к которому пришли, слава богу, многие украинские компании, это этап расцвета. Здесь э, расцвет – это баланс между вопросом что и как люди знают, что они делают, и они знают, как это делать. Точно так же знает это и менеджмент, и компания. И в таком именно балансе происходит, происходят самые крутые вещи. А самое важное на этом этапе – это не остановиться, это не решить, что у нас все хорошо. Вы видите, что дальше идет стабильность, но за стабильностью идет смерть. Если говорить да, вы видите, за стабильностью идет аристократия. Это когда люди начинают считать себя великими, непобедимыми. Когда они считают, что они не могут допускать ошибок. Потом начинается ранняя бюрократия, когда все начинают предлагать огромное количество бумажек. Потом бумажек на бумажку. Но еще нету системы этого бумажковедения. А вот когда уже наступила бюрократия, когда отделы маркетинга, отделы разработки, они уже не главные, не они решают, что делает компания. Главными становится отдел... Какой? Бухгалтерия. Бухгалтерия, совершенно верно. И юридический отдел. И если на этом этапе у нас идет что? Вот здесь, как в американском законодательстве, разрешено все, что не запрещено. То здесь больше... Украинская традиция. Запрещено все, что не разрешено. Поэтому, с одной стороны, быть в стартапе, быть вот здесь, это очень больно, но это круто. Это максимальные возможности для развития для любого сотрудника. Как для профессионального роста, так и для карьерного роста. Хочешь делать? Работы полно для всех. Хочешь более ответственные задания? Пожалуйста, нам было бы кому их отдать. И э, когда, например, особенно на самых ранних этапах задумывается стартап, то человек представляет себе, что вот здесь сплошное мимими, что вот как раз будут эти все единороги и так далее, здесь он начинает подозревать, что что-то не так, что здесь ужасно много работы. Здесь, о боже, сколько работы. Здесь, да вы шутите, сколько можно работать. Вот здесь, о боже, сколько любимой работы. Здесь люблю свою работу. А здесь начинается я корова. Здесь. Откуда эти бумажки? Здесь, о боже, сколько бумажек. А здесь человек говорит, Что же делать нам всем? Это вот как раз ответ на то, как не умереть. Рас... Э... Когда ты растешь вместе со стартапом. Потому что вы увидели, что если стартап не будет расти, то он умрет. Как же самому выдержать этот ужасный темп? Мой ответ такой. Во-первых, нужно искренне любить свое дело. Если вы не любите и не можете себя в течение длительного времени составить его полюбить, то нужно что-то делать. Или менять подход, или дело менять. Следующее, и очень важное. Не ждите, когда вас будут мотивировать. Менеджмент занимается решением важных стратегических вопросов. HR-служба занимается э, поиском адаптации э, огромного количества сотрудников, которые выходят. же всех нужно мало того, что найти, про собеседование. Вы знаете, у вас же всех хантер постоянно. Да и кто-то из вас причастен к, к подбору персонала. Э, поэтому никто не обманет, а мотивация зачастую это подмена понятий, да, и э, Самообман, никто не обманывает тебя лучше тебя самого. Поэтому э, зачастую нужно заставлять себя и мотивировать себя самому. Если у тебя по получилось обмануть самого себя, то не растеряй этот ценный момент, когда ты замотивирован. Попробуй замотивировать ближайшее свое окружение. Следующее. Таня, можно вопрос да. на этом моменте? Если э, ты мотивируешь, команда понимает, то ни хрена не делает. Надо, ну, мотивация она бывает еще не обязательно позитивная. Просто понимаешь, получается такая ситуация, что они понимают, что это надо понимать, это надо делать. Они даже сами говорят, что это надо делать, но и не делают. Вот. Я мечтаю вести телесное наказание. Да, это есть такое. к сожалению, Уже есть, да? Нет, есть такое желание. Это вы на юности, да? Это мы сейчас из давай давай к юности переходим. Итак, следующий момент. Извините, вопросы давайте я тоже дочитаю, скоро закончится мой доклад. Итак, что же важно делать? Нужно много работы. Как я уже говорила, работы хватит всем. И если у тебя получается еще больше работать, работа еще больше. Потому что когда ты научишься, если ты многому научишься, то ты сможешь научить и э, своих, своих коллег, и сможешь научить и саму компанию. Потому что компания не может развиваться, если не будет развиваться каждый из э, сотрудников. Очень тяжело, когда, команда, когда компания тянет за собой своих сотрудников. Очень хочется, чтобы ее подталкивали к этому росту. Следующее. Э, люди не всегда хотят быть тем рядами. И зачастую талантливые, особенно в команде именно разработки, зачастую талантливые девелоперы, они аутисты, и они не хотят видеть, они не хотят общаться, они хотят строить красивый код, думать об архитектуре, делать маленький рефакторинг, потом еще маленький рефакторинг, давайте потом большой рефакторинг сделаем. Это то, что они любят. Но командой нужно руководить, и нужно руководить опытному человеку. Поэтому рано или поздно вам предложат быть тиммейдом. Если вы много работаете, хорошо, учитесь. Я хочу вам сказать, соглашайтесь. Ну и самое главное, верить в будущее. Потому что компания — это еще энергия, которая объединяет людей, которые собрались в ней. Даже не только зарплата. За зарплату лучше идти в компании, которые уже даже после стабильности. Потому что там вас не будут трогать и будут вам стабильно платить, и там уже появляются самые разные супер Здесь важна ваша вера в то, что вы делаете, в то, что делает вся ваша команда и в то, что делает ваша компания. И тогда, я все еще верю в это, <laughs> когда будет расцвет, то прискачет Ника на розовом единороги и будет волшебство. Спасибо за внимание. Если есть вопросы, да. У меня помните, если можно два вопроса. Да, а, первый, какой размер вашей компании, какой работает людей? Ну, приблизительно. И во-вторых, с чего вы начинали? Где вы, у вас был какой-то стартовый капитал или там аутсорку, или За Это вам -то. как раз смеются товарищи. <связывая> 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 Сейчас это скажу. Надеюсь, будет а не только вам интересно. капитал? <связывая> <связывая> Нет, это не, не был не стартовый капитал, а основа. Наша компания э, за год доросла <связывая> до 150 сотрудников и уже больше. Уже, на конец января у нас уже больше 160. Как все начиналось? Есть у нас в Украине такой бизнесмен, Максим Слободенюк, который 8 лет назад основал компанию iLogos. iLogos быстро стал лидером аутсорсинговой разработки в геймдев в СНГ и потом уже вышел на международный уровень. Но у Максима всегда было желание экспериментировать, делать какие-то новые игры э, и хотелось выпускать свои игры. Так как для того, чтобы э, не запустить один бизнес и успешно основать второй, он не стал строить компанию внутри iLogos, а он основал независимо отдельную компанию, куда мы, э, часть iLogos, присоединились. Было, начиналось все с 30 человек, и вот за год... Еще 120 наших много работающих и страдающих сотрудников, но у которых есть общая мечта. А вопрос такой. если компания небольшая, и, допустим, каждый сотрудник еще берет на себя какие-то заполненные обязанности. Ну, это приходится, потому что небольшая. Это хорошо или плохо, надо добирать не новых или можно стартовать вот с такими вот обязанностями. То есть, допустим, я и э, главный художник и менеджер. Ну, то есть для меня это, конечно, большой напряг, очень много не очень много времени уходит, как это правильно решить. Ну, я, во-первых, советую почитать книгу Адизиса, потому что вы разделите мое мнение, что это норма. Да, это нормально. Почему? Потому что у вас сейчас основная задача — это наладить такую прибыль, чтобы, вот, нанимая дополнительных людей, они вам обеспечивали рост бизнеса, а не просто какие-то административные косты. Поэтому, если получается, то, конечно, да. Ну и тем более вы должны понимать, что э, вы находитесь в периоде только основания компании. Когда вы начнете набирать больше и больше людей, вы уже не будете рисовать. Вы будете только лидить. Поэтому, да, ну, необходимо сейчас. Поэтому расслабьтесь и работайте. Пытайтесь на спать. если нет вопросов, то спасибо большое. Я была рада, что